Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего настроения, побольше позитивных возможностей. Давайте сегодня посмотрим, стучит, гремит, что дверь откроет. Итак, что же стучит? М-м. Да, сейчас происходит какая-то не очень радостная ситуация, скажем так, которая вообще-то даже угрожает своими масштабами. Однако же есть шансы все исправить. Да, и не просто все исправить, а решить все вытекающие из этого моменты. Так, ну стучит это то, что беспокоит, да? Гремит то, что возможно как перспектива. Так, смотрите, эта ситуация может долго развиваться, но в какой-то момент вы все-таки придете к выводу, что действовать уже пора и давно. И когда вы соберетесь, скажем так, с мыслями о том, что действовать надо дать отпор, вот так вот, наверное. И когда вы примете это решение, в конце концов ситуация начнет развиваться совершенно иначе. И то, что вам сейчас кажется западней, ловушкой, все так сильно на вас давит со всех сторон, в конце концов обернется совсем по-другому. Вы найдете выход из этой истории. И не просто найдете выход, вы еще даже какой-то интерес с этого получите. Да, появится какая-то очень даже прекрасная перспектива, когда вы только вот задумаетесь и начнете решать эту проблему. Так, ну вам предложат какие-то договоренности и вроде бы как будто бы перспективные, но вас будет что-то в этих договорах очень сильно смущать. Так, и да, имеет смысл это рассматривать. Да, это действительно хороший выход. Так, и что ж тогда дверь-то откроет? Что будет по итогу? Да все прекрасно будет. Ой, вообще замечательно. Вы не просто решите эти проблемы. Вы, обретя в себе уверенность, вы, поверя просто в себя, начнете действовать. И, кстати, не просто обойдете и решите все препятствия, у вас появятся какие-то возможности. Очень даже прекрасные перспективы. Смотрите, какие прекрасные перспективы у вас образуются. Да, проблемы вы все решите однозначно, обретете какие-то возможности, и это именно материальный аспект, появятся какие-то шансы, будут поступать какие-то предложения, и все они будут очень даже прекрасное продолжение иметь.